Bene, oggi siamo qui a parlare ancora una volta di istinto. Итак, сегодня мы еще раз поговорим об истинто. И то, что мы сегодня видим, это техника, которую мы назвали Петродзен. Первый шаг, как обычно, заключается в применении примус натурале. Ma come sempre tutto comincia con l'applicazione del primus. Una grande innovazione che presentiamo in questa occasione. Новшество, которое мы на этот раз представляем, это именно шпатель, который имеет зубчатую и гладкую стороны. В чем же его функция? Мы собираемся использовать зубчатый край для нанесения продукта и другой для разглаживания. Эти зубцы позволяют точно распределять продукт, который необходим нам для первого слоя. Поэтому применение станет намного легче. Давайте начнем прямо сейчас. Vediamo adesso come funziona l'applicazione con questa spatola dalla parte dentata. Благодаря этому шпателю мы берем точное количество истинта, которое нам необходимо. И теперь мы можем разгладить его с помощью другого конца шпателя. Adesso possiamo lisciare con l'altra parte della spatola. Итак, напомним, что этот шпатель имеет зубчатые и гладкие края. Для того, чтобы нанести первый слой истинта для Петроспаката, Петродзен и других техник истинта, мы продолжим наносить продукт, используя зубчатый край, а потом разгладим его, используя гладкий край шпателя. Это очень простое и равномерное нанесение дает нам преимущество для следующего шага. Хорошо, первый слой истинта нанесен, и мы собираемся рисовать с помощью этого инструмента, который нам поможет получить эффект Петродзен, похожий на сад японских камней. Ottenendo questo effetto di Pietradzene, una pietra che imita le pietre giapponesi. То количество продукта, которое мы нанесли, позволило нам получить однородный и линейный рисунок. Данная техника Петродзен в горизонтальной проекции, но она также очень хорошо смотрится и в вертикальном виде, как можно это видеть из каталога. Теперь мы готовы корректировать рисунок на стене, поэтому будем использовать распылитель с водой для размягчения и сглаживания материала, используя гладкий конец для получения эффекта Петродзен. Очень хорошо. Петродзен – очень простая и легкая техника. Теперь, когда мы создали рисунок, нужно подождать, пока он высохнет немного, и будем полировать края для финишной отделки. Прошло 2 часа. Стенки материала стали твердыми, и мы можем приступить к полировке поверхности. Прошло еще 2 часа. Материал все еще влажный, и настал подходящий момент для финишной полировки.
Ecco, questa Стенка adesso высохла, и мы можем наносить финиш, используя здесь и ниже чера, а также собираемся создать эффект здесь повыше, но для начала мы нанесем покрытие Джоя, разбавленное на 30% водой. Bene, per Для того, arrivare чтобы получить этот цвет, мы должны нанести 2 слоя Джоя, разбавленной на 30%, в цвете G2 GD. per ottenere Чтобы che подчеркнуть чередование, мы снова используем распылитель, так чтобы меньше цвета осталось на поверхности и больше цвета было внутри il полосы. colore si posiziona all'interno della riga. Для того, чтобы получить эффект, который вы видите на образце, мы рекомендуем нанести второй слой. Таким образом, конечный результат будет насыщенным, а также более равномерным. Può essere considerata finita questa parete Теперь oppure стену можно считать законченной, или, как мы рекомендуем, нанести с помощью губки слой ветра, что подчеркнет глубину рисунка и для лучшей защиты. disegno e anche una maggiore protezione. Ecco, qui adesso invece vediamo la Хорошо, теперь посмотрим, как применить чера. Мы нанесли белый из тинта сюда. Вы, конечно, можете сделать это и другими цветами из нашего каталога. Отделка очень проста. Нанести чера, отполировать ее при помощи тряпки, готово. semplicissimo, cera e poi lucidiamo con lo straccio e il lavoro è finito. Pietra Zen, eccola qua, facilissima da realizzare, sempre Вот una и Петродзен. Очень легко создавать покрытие из тинта, и это действительно простой процесс без каких-либо сложностей. Два типа отделки – с чера или с джоя, где вы можете выбрать цвет из множества различных вариантов. В каталоге есть точные инструкции, которым вы можете следовать, но я предлагаю вам поэкспериментировать, сделать что-то свое, новое, а потом отправить нам, и мы это разместим. a fare cose nuove, perché no, Удачи! magari mandarcele che le possiamo pubblicare. Buon divertimento.